Чора час інтерв'ю на п'ятому, і перед вихідними ми вирішили поговорити про інтелектуальне хобі літературу. Що пишуть і що читаємо? Вісім сучасних українських письменників можуть похвалитися тим, що їхні твори є бестселерами. звичайно, у вітчизняних масштабах. Інші ж від письменництва матеріальної втіхи не мають лише морально. Чи то українці надають перевагу здебільшого іноземній літературі, чи то наші письменники нецікаво пишуть. Клавіша за клавішею, літера за літерою, поки музи балакучі, український письменник Юрій Покальчук поспішає дописати свій черговий твір. Чи буде він ще й черговим шедевром? Літератор дізнається лише через деякий час. Критерієм для Покальчука буде кількість проданих і прочитаних книжок, а ще відгуки, читацькі вечори, автограф сесії та народні літературні премії. Але аж ніяк. Не сума гонорару, бо книжки, хоч і письменницький хліб, проте лише духовний, а матеріальний звичайна повсякденна робота. Щоб вижити, письменники працюють сценаристами, як Покальчук, журналістами, редакторами, режисерами, акторами. І дуже рідко, як виняток, їм випадає розкіш лише вільно писати, без графіка, строків та зобов'язань. І тим письменникам, переважно вже старшим, які заробили собі ім'я. Які книжки вже автоматично купуються і продають. Вони переведуються все одно. Їх купують. Таких іменитих письменників в Україні на пальцях двох рук можна перелічити, але їхні доходи від написаних книжок обраховуються переважно тисячами, а не десятками тисяч гривень. Зазвичай видавець виплачує авторові від 5 до 10 відсотків від суми проданих книжок, а продажі в українських книгарнях не такі вже й високі. І вина усьому не лише фінансові труднощі, а інтерес читачів. Тобто його відсутність вважає Олександра Коваль. Читаюча нація, яка любить книжки, це вже давно не про українців, каже президент форуму видавців. Її слова підтверджує статистика: кожен другий українець книжок не читає взагалі. А половина з тих, хто до друкованого слова небайдужий, прочитує лише один примірник на рік. Тоді, як в Ізраїлі, який лідирує в світі за рівнем читання, цей показник приблизно в 30 разів вищий. Книжки потрібні тим людям, які дбають про своє майбутнє, які думають про свій розвиток, розвиток своїх дітей, про їх нормальну освіту. А ті, які живуть сьогоднішнім днем і вважають, що все в Україні можна купити, в тому числі посади. Свій добробут майбутній, ну то ці книжок очевидно не вибирають. А якщо хто книжку і захоче вибрати, то не завжди зможе. Адже книжкових магазинів і в столиці недостатньо. А на периферії їх зовсім нема. На всю Україну не більше півтисячі, а треба, хоча б у п'ятеро більше. По книгарні на кожне невелике містечко. Але й ті, що працюють, періодично опиняються під загрозою зникнення, кажуть у одній з найстаріших книгарень Києва магазині знання. На приміщення якого у центрі хрещатика давно зазіхають бізнесмени. Дві третини обороту цієї книгарні складають саме українські видання, асортимент підбирають ретельно. На полицях має бути і класика, і сучасна вітчизняна література. Повертати книжки у видавництва доводиться рідко. В книгарні стверджують, що українську літературу тут розбирають, наче гарячі пиріжки. Я не вважаю, що впав інтерес. Я не вважаю, бо просто я ж бачу, що і молодь приходить, і, і от такі от діточки приходять з мамами, з папами. Тут я так сміялася, бо до каси мама підійшла і книжечку дала, щоб чек вибили. А дитина каже: Дай мені дай. І вже тягне цю книжку. Утім, директорка визнає, ціни на книжки частенько кусаються. Не оминула минула літератури, і цьогорічна інфляція ціни на видання підіймалися уже двічі. Книжки подорожчали на 5-10%. А тому навіть найзапекліший читач іноді мусить собі у друкованому задоволенні відмовляти, що автоматично позначається на письменницькому гонорарі. Але самі автори оптимістично переконують, що єдиною серйозною складовою успіху книжки є письменницький талант. Адже головне це текст. А те, що фінансова нестабільність, книжковий ринок підточує, те, що видавці за малі відсотки платять, та що люди перестають читати, то це може колись і минеться. Леся Кишеля, Олена Сорокіна та Іван Головач, п'ятий канал. Отже, за версією одного з українських видань вісім українських письменників здатні заробити собі на пристойне життя пишучи. Назву їх це Юрій Покальчук, Оксана Забушко, Юрій Андрухович, Андрій Кокотюха, Софія Андрухович, Любко Дереш, Сергій Жадан та Лада Лузіна. Сьогодні Лада гість нашої студії. Ми говоримо про українську літературу і літераторів. Доброго вечора! Ладу! Уповідь. Скажіть, будь ласка, як ви можете пояснити те, що сім ваших колег з вами вісім, угу. користуються популярністю? а ведь так и продают свои книги, Чему не больше? Трудно сказать, наверное, это все-таки зависит от качества, от качества другой вопрос, что о, это так красиво звучит, список продается, но есть, на самом деле это все равно очень маленькие тиражи. Да даже с российским рынком. То есть у нас книга, которая продается тиражом 5 тысяч, это бестселлер. В Америке книга, которая продается тиражом 300 тысяч, это все равно, что не выходила книга. Ну, то есть вот это провал. 5 тысяч это смешно. А ваши книги каким тиражем продаются? 30-40, вот это максимум. Ну, то есть это, и поэтому я считаюсь очень успешной и невероятно продаваемой писательницей, а сама, поскольку же я, я все время пытаюсь мерить себя по мировым стандартам, вот как бы вот ровно год я ломаю голову, как это разрулить. Американцы больше читают, чем, чи, возможно, украинцы больше купают американскую литературу. Ой, тут целый спектр проблем, целый спектр, потому что первое правильно называли, то есть не хватает просто книжных магазинов не столько в Киеве, как раз в Киеве их много, и большую часть, вот большую часть тиража книг забирает Киев, один Киев, а до периферии они часто просто не доходят. То есть вот есть у нас еще клуб семейного досуга, который как-то наладил рассылку, но в принципе существует огромное количество магазинов, в которых либо, в смысле, городов, где просто нет магазинов, и мне пишут письма читатели, вот видели вашу рекламу по телевизору, видели вас по телевизору, хотели купить эту книгу, смогли только когда приехали в Киев. Вот, это одна из причин. Вторая, отсутствие моды на литературу, это тоже важный фактор. То есть я еще советский ребенок, и я помню, что даже совершенно не читающие семьи в свое время покупали книжки, потому что иметь книжные полки с изданиями было престижно. Да, может быть, это не лучшая участь для автора, но я бы предпочла такую ситуацию, потому что вот я понимаю, что в таком случае их могли хотя бы дети прочитать, вот как бы подрастающее поколение, а сейчас их просто не покупают. В интерьерах нет книжных шкафов и книжных полок. Зайдя э, в гости к какому-нибудь очень богатому человеку, я не раз сталкивалась с тем, что книжных шкафов в этом доме нет. И это на самом деле, ну, то есть вот то, что я говорю, это звучит забавно, но на самом деле книгу надо вводить в моду. Третье. Э, Писатели, их э, писатели не звезды. Ну, то есть, да, мы звезды в каком-то своем, вот как бы, вот немного, небольшая горстка в своем узком кругу, но это очень узкий круг. Ты останови человека на улице, спроси его, кто такой Андрей Курков? Он не знает Андрея Куркова самого э, продаваемого русскоязычного, не украинского, а русскоязычного писателя за рубежом. Почему в таком mm -hmm. разе письменники не стоят зерками, не турбуются про то, что быть зерками? Почему у нас нет автограф-сессии? Чему у нас нет каких-то скандальных проявив проявлений письменницких. А если есть, то это именно эти известные письменники, угу. которых мы сегодня назвали. Чи есть у вас, например, агент или менеджер, который с вами работает? Ну, вы знаете, у меня есть издательство «Фолио». Я считаю, что мне невероятно повезло с издательством, потому что в том числе оно работает как мой агент, потому что они же продали мои книги в Россию, они же продали мои книги в Германию. То есть вот роман «Киевские ведьмы» вышел в Германии в мае. Вот, о, они продали экрани... права на экранизацию романа «Киевские ведьмы», поэтому агент, я думаю, мне не нужен как таковой, хотя периодически я задумываюсь об этом, потому что у нас большое количество авторов, издательство это выпускает по 400 книг в год, и я понимаю, что мне не могут уделять просто физически того времени, которое вот, э, ну, мне было бы нужно для расширенного продвижения. Судя по тому, что Вы говорите, э, письменство ну, для Вас, э, Ваш бизнес, и он есть прибыльным? Да, пожалуй, то есть я могу совершенно точно сказать, что я живу на детстве. Я какой дорогу приносят... у вашего Нет, У меня, скажем так, у меня есть две рубрики, но эти две рубрики имеют прямое отношение к моему литературному творчеству, потому что по первой из них в женском журнале уже вышло две книги. Вот, а по второй, как бы в журнале Ева, это историческая рубрика, это, скажем так, часть того, что я пишу в романе «Киевские ведьмы», я перелопачиваю огромное количество исторического материала, в какой-то момент мне просто стало жалко, что я могу вставить в роман не все, и я вот решила сделать такую рубрику. Чи можете вы сказать нашим глядачам, ну, хоча приблизно, сколько в месяц, який ваш дохід, если это возможно, и какие у вас Бланты, я скажу честно, если отбросить э, зарубежные здания и экранизации, а я на данный момент, наверное, один из самых экранизированных авторов, у меня только в этом году вышло два фильма по моим произведениям, вот, а э, собирается снимать сейчас сериал, еще один сериал и еще один фильм. Ну, uh, так вот, если отбросить эти цифры, потому что в кино, в кино, э, какой бы оно у нас ни было, там другие цифры то я была бы, жила бы очень скромно, только на книжные проценты за 200 долларов в месяц. Я когда-то посчитала. Другой вопрос, что я их не получаю каждый месяц. Я могу получить, вот подошло время переиздания, я могу получить много, а потом, ну, в следующий раз полгода спустя, ну, или там по чуть-чуть. Mm -hmm. Тобто вельми успішна письменниця, яка вважає своє mm -hmm. мистець, свою, свою майстерність бізнесом, утримує 200 ну, <проб> Não, приблизно. ладно, Якщо прибавить все остальне, то це буде більше тисячі. Скажіть, зараз mm -hmm. в Україні, взагалі в світі, дуже популярний сюжет, який нам знайомий з фільмом Секс і місто, це коли молода дівчина, жінка легко живе, легко пише, і легко заробляє гроші, і при цьому почуває себе дуже ну, нормально в цьому житті. Це сюжет. с кино, можно перекласть на украинские реалии? В Украине можно Вы Знаете, так жить? как человек, который пришел в литературу и журналистику, я могу сказать, что именно так я и жила, пока я была журналистом. Потому что журналистам можно достаточно много заработать. Другой вопрос, что у, ну, придя в литературу, я пришла в нее 4-5 лет назад, в то время еще практиковалась тенденция вообще не платить писателям. Ну, то есть вот как бы большое спасибо, что вы меня напечатали. Ну, причем, ну, как бы, мне это, как бы, один из издателей прямо было озвучил. Было себе им я? Вот, я в свое время, то есть вот есть как бы гонорары, есть э, проценты, я выбрала процент, потому что мне это показалось честным. Ну, то есть вот сколько я продамся, столько я и получу. Вот не сообщение буду продаваться, ничего не получу, кто виноват, кроме меня. Якщо ми вже сьогодні говоримо про літературу як бізнес, то е, до літературних тем також можна підходити з маркетингової точки зору. Наприклад, є теми, які завжди продаються. Це ну тема сексу завжди продається. І ваша тема улюблена це відьмацтво або якийсь потобічний світ. Це те, що також продається. Скажіть, ви можете ще назвати кілька тем, які от якщо пофантазувати навколо цієї теми, написати книжку, вона обов'язково придасться і принесе прибуток авторові. Ну, я могу назвать то, что мне сейчас называет мой издатель, что сейчас очень продается гламурная жизнь. И возвращаясь к теме, почему книги не покупают, я хочу добавить еще и то, что очень многие, из, мало из нас пишут билетристику. Ну, то есть вот популярные книги. То есть вот я знаю точно, что мой издатель был бы счастлив, если бы он нашел нашу местную Дарью Джанцову. Неважно, на ком она будет писать языке, русском или украинском, одинаково покупают хорошо сейчас у нас. Это другое, можно сказать одинаково хорошо, можно сказать одинаково плохо. Суть в том, что одинаково. Он ищет девушку, которая бы писала вот какой-то там светской жизни. Просто не может найти. А ты чему? Mm -hmm. У нас немает алановытых внутри а, чего. В свое время занят вот мне такое ощущение, что мы переживаем какой-то вот период первой книги. Э то есть у нас вот даже самые маститые авторы, они обычно пишут о себе, это у них какой-то такой моно. Ну, большей частью не могу говорить, что все. Это нормально. Ну, то есть, вот как бы эгоцентрированность, свой молодости. Я точно помню, что когда мне только решила стать писателем, я села и решила написать самый великий в мире роман. Я писала этот самый великий роман ровно 4 месяца, на четвертом месяце я погорела и перешла на рассказы. Ну, и только вот еще года полтора спустя вышла опять, ну, как бы, на возможность написать роман. У меня такое ощущение, что у нас все хотят написать самый великий в мире роман. То есть не продаваемый роман. То есть не, не, не роман вот на популярную тему, а именно самый великий в мире роман. И поэтому у нас очень мало... Э, дело не в том, что как бы русская литература, вот как бы она заполонила наш рынок. Дело в том, что у нас нет просто развлекательной литературы вот с сериями, э, которая бы сдавалась здесь. Какому вы подкручены? Планируете вы написать еще что-то Нет, потому что нельзя написать все сразу. То есть вот я уже выбрала свою нишу, то есть и легенды города Киева, то есть вот как бы я подсела на историю Киева, как на наркотик, и мне очень сложно с него с -с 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 съехать. Я думаю, что даже даже окончив цикл романа э, «Киевские ведьмы», я э, перейду на какие-то более детальные исторические периоды, ну и, и, не факт, что это будет связано с мистикой, просто же говорю, то есть история этого города слишком сильно увлекает меня и плавно разрастается до истории страны. Если закончится эта тема, связанная с мистикой, с Киевом, что далее? Какие у вас планы? Не закончится? тема Киева не закончится. То есть, закопавшись в него, я поняла, что на истории нашего города можно написать 150 романов в стиле Александра Дюма, начиная с того, что прототип графа монте жил у нас на, на Липках вот, а прототип Миледи жила в Крыму. Вот, и мне очень странно, что никто этого не сделал, потому что я как раз поставила себе задачу, и частично этим объясняю свои продажи, писать популярную литературу. То есть вот моя цель была написать самый популярный учебник по истории города Киева. То есть как бы, потому что как бы книг по истории города Киева у меня целый шкаф. Но она написана академическим языком, и, соответственно, средний читатель, а у нас еще, не забывайте, есть такой враг, как спешка, темпоритм, несколько иной. Во времена Достоевского было много свободного времени читать. Вот, и, и есть главный конкурент телевизор ты бешивый вот. вот как бы вплоть до того что как бы я выстукиваю темпоритм когда пишу и если я вижу что вот этот абзац кажущийся мне очень интересным темпоритм убивает я его выкидываю ну потому что же говорю современный ну как бы человек он должен ну, он не будет отвлекаться, задумываться, читать бесконечные отступления. Писатель должен соответствовать там ритму времени. Чи mm -hmm. не боитесь а вы в таком разе, что украинские рынок и, э, головы украинских читателей заполонить вот такая попсовая литература, а вот та литература, мрия каждого написать книгу Вику, она исчезнет або перейдет на другой план. У нас как раз прямо противоположная проблема. Никто не хочет писать попсовую литературу, а все пытаются написать книгу века. Вот. Пока ничего хорошего из этого не вышло. В целом, мне кажется, что как бы каждому свое, и хорошо, когда есть и те, и другие, и пятые, и десятые. Книжный рынок наш уникален тем, что у нас есть, существует просто огромное количество незанятых ниш. У нас просто, грубо говоря, мы не можем говорить о конкуренции друг с другом, что какая конкуренция? Дай бог, чтобы на одну нишу был один автор. Скажите, пожалуйста, Лада, что вы читаете? Окрім исторической литературы, да. как потребно вам для написания У меня, у меня, учили, у меня такое ощущение, что, -то... что только ее я и читаю последние года два. Причем я дошла до того, что я читаю историческую литературу с вот этим с, э, восторгом, как кем раньше читала детективы. То есть вот я выкапываю какие-то факты, и у меня такое ощущение, что вот, я нашла, вот я нарыла. Кстати, это плохо, потому что особенно для автора это проблема, то есть нужно как-то подпитываться другим языком, другими э, текстами. Вот я собираюсь над этим работать, вот как раз думаю, что пойти на книжный рынок. Из и на тех авторов, которые я назвала, из этих семи э, угу. письменников, вы читаете кого-то? Нет, вам подобает? нет, нет э, я э, начала читать книгу «Забушка» про Ласю Украинку, и, безусловно, я ее дочитаю, потому что меня очень интересует тема Ласю Украинка, но это, опять же, как бы история. Вот. Несмотря на я говорю, всю сложность этой книги, я поставила себе ее целью, вот, и считаю, что такой труп он, безусловно, необходим, хотя, опять же, я говорю, как бы автор сделал все, чтобы прочесть, это было сложно, но я справлюсь. Скажіть, ви ви в інтерв'ю говорите, що серед письменників мало зірок. А як ви ставитесь до того, що зірки, ну, зірки наприклад, співаки залишають свої основні діяльності і стають письменниками? Ну я не знаю, человек от таких, в выпадку, от, а я не, не, не слыхала таких, которые бы полностью бросили свою работу и стали писателями. Что же касается как бы того, что периодически кто-то из них издает книги, э, существует теория, что каждый человек, каждый человек в этой жизни может написать, написать а, может написать как минимум одну хорошую книгу, если он честно напишет от своей, о своей жизни от начала до конца. Я в этом уверена. Особенно я уверена в этом сейчас, как человек, который копает историю и понимаю, насколько мне не хватает мемуаров, о Киеве, каких-то свидетельств и так далее. То й кожного світу, вона по суті унікальне. через сто років Тобто свидетельство любого человека, там включає сніси, дяді кулі, буде безсина. Лада, я вам дякую, що прийшли сьогодні в студію. Тепер ми принаймні, зрозуміємо, якої літератури нам чекати в найближчі роки. Від теми хороших книг переходимо до теми якісних фільмів, але про це за кілька хвилин у часі важливо зустрінемося.